Первое, что приходит в голову, это то, что, несмотря на то, что мы выглядим по-разному, вот достаточно посмотреть на тех вот молодых людей. Привет. Чтобы понять, что мы разные. Внешне. По цвету кожи, может быть, еще как-то. Но есть нечто, что всех нас объединяет. Что это? Да мы все люди. И мы все равны. Мы все равны с момента нашего рождения. We're all born equal. С того момента, когда благодаря Спасибо, ребята. Thank you, guys. Да. Мы все равны с того момента, когда мы благодаря маме и папе, а именно так люди появляются сегодня на свет, другого способа не существует, даже при современных технологиях. Все равно существует всегда мужское и женское начало. Кстати говоря, скоро во многих странах мира отмечают Международный женский день. Давайте поаплодируем женщинам, девушкам нашим. By the way, many countries across the world are soon celebrating International Women's Day. Мы появляемся на свет равными, но вопрос: растем ли мы, развиваемся ли мы в равных условиях? Ответ, к сожалению, нет. Равных условий в мире для всех не существует. И это главная несправедливость сегодняшнего мироустройства, сегодняшнего мира. А если вы меня спросите, а можно ли сделать так, чтобы все были в равных условиях и росли в равных условиях, развивались, раскрывали свои таланты на пользу своим близким, своей семье, своей стране, а может быть и всему человечеству? Я не знаю. I don't know. Но что я точно знаю? But there's one thing I know for sure. Мы все должны стремиться к этому. We should all strive to achieve that. Один из лозунгов сегодняшнего фестиваля. Вы приехали в Россию, у вас появилось здесь много друзей. Friends, you've come to Russia, you've made new friends. Я хочу, чтобы вы знали, у вас вся Россия теперь ваш друг. All of Russia is now your friend. У нас всегда открыты двери для вас, для всех ваших благородных начинаний.